железяка. Он жил на свалке и сортировал мусор. Работы у него было много. Тут он увидел ребят, которые проходили мимо. Железяка, пойдем с нами играть. Я бы рад, но у меня очень много работы. Дети хотели помочь роботу, но как? И вдруг им пришла идея. Дети стали расклеивать листовки о раздельном сборе мусора по всему городу. А взрослые поставили контейнеры для сортировки мусора. Железо, пластмассу, стекло, бумагу, Робот-железяка придумал такую машину, которая перерабатывала мусор в новые предметы. У робота-железяки появилось свободное время, и он мог поиграть с ребятами, а на свалке стало гораздо меньше мусора. Ребята и железяка стали знаменитыми, и им на почту стали приходить с просьбой о помощи. Нужна помощь. В наших краях вырубают деревья и исчезают животные. Загрязняется мировой океан. Наши заводы загрязняют воду и воздух. У ребят был один ответ. Если хотите помочь природе, разделяйте мусор. Не запускайте шары в небо. Экономьте электричество. Воду понапрасну не лейте. Начните с себя. Пришло наше время.